Мы практически завершили с Департаментом патрульной полиции формирование предложений по составу дорожной патрульной полиции. С большинством из вас, с кем мы разговаривали, вы, мы все обращали внимание, что дорожные полицейские силы сейчас у нас уязвимое место. Поэтому прошу в самый короткий термин четко согласовать объемы направления и структуру этих подразделений, которые мы начнем набор в ближайшее время. Надеюсь, что процедуры эти начнутся в декабре, январе, и мы сможем двигаться вперед. Патрульная полиция, которая будет обеспечивать безопасность на дорогах национального, международного значения, это те участки трассы, где у нас наибольший уровень. ДТП и ДТП с потерпевшим и смертельным исходом. Соответственно, и обеспечение всех стационарных постов, которые это более 70 постов, которые есть на территории державы. Будет два этапа. Первый этап – это трассы международного значения. Соответственно, в структурах управления патрульной полиции будут созданы роты, батальоны дорожной патрульной полиции, которые будут работать непосредственно на этих участках. Сейчас ваши подразделения которые остались еще, которые вы сохранили. Это и подразделение сопровождения, и подразделение бывшей ДПС, которые сейчас несут службу на трассах. Они на следующий год поэтапно будут заменяться. Часть из них также мы объявим конкурс среди сотрудников, бывших сотрудников и объявим конкурс и будем добирать в подразделение патрульной полиции. До конца 2017 года также планируем закончить набор и запустить трассы национального значения. Соответственно, но все остальные трассы регионального значения также будут обслуживаться подразделениями групп реагирования патрульной полиции, которые создаются у вас в регионах. До конца 2017 года основной вал и основная проблема ДТП уровня ДТП берет для себя департамент патрульной полиции, трассы международного значения, национального значения и наиболее крупные населенные пункты это областные центры, в некоторых, там, где существует управление патрульной полицией. E